할렐루야, 오늘도 좋은 날입니다. Аллилуйя, сегодня тоже хороший день. 자, 여러분 들어오실 때 프린트물을 받으셨죠? На входе получили распечатанные занятия. 네, 그래서 우리가 이제 매주 역사서 성경 공부하면서 이렇게 하나씩 나눠드릴 겁니다. Каждую неделю при изучении исторических книг будем мы раздавать по экземпляру. 그래서 우리가 또 말씀을 깊이 있게 이해하고 또 우리 말씀의 그런 은혜들을 체험하는 시간이 되기를 바랍니다. Я желаю, чтобы в это время, во время занятия, мы глубоко познали Слово Божие и получили Божью благодать. 자, 우리 지난주를 이렇게 복습하는 의미에서 여러분들 프린트 맨 마지막 장 한번 마지막 장. Повторим прошлое занятие, поэтому откроем самую последнюю страницу нашего урока. 구약을 전체적으로 공부하는 데 있어서 역사서의 위치는 어디인가 위치. Где на самом деле находится вообще Ветхий Завет, когда мы изучаем Библию? 여기 보면 그 히브리어 성경의 분류가 아니라 우리 개신교 현재 우리가 가지고 있는 성경의 분류를 먼저 보시면 Если мы рассмотрим вот пункты ниже, классификация Ветхого Завета в протестантской Библии, то есть ту Библию, которую мы имеем сейчас. 네 가지 카테고리가 이렇게 나와 И 있죠. у нас там есть 4 пункта. 네, 첫 번째가 Первый пункт, если нашли, Пятикнижие Моисея. 모세오경, Нашли, да, все? Следите. Нашли 지혜, все? 이스톳, Бытие, 레위 Исход, 찾으셨어요? Левит, Числа, Второзаконие. Этот пункт все нашли? 네, 보이시죠? 네, 앞에 슬라이드도 있고. 자, 보시면 자, 오경은 하나님의 말씀입니다. 말씀. Пятикнижие Моисея, Слово Божье. 토라, 율법. Или иными словами Тора ее 근데 율법을 называют. 왜 주셨죠? Закон. Почему Бог дал закон? 이스라엘 백성들이 출애굽을 통해서 구원의 하나님을 경험하고 Через исход израильтяне испытали Бога спасения. 구원받은 하나님의 백성들에게 하나님의 뜻을 담은 율법을 주신 것이. И поэтому Он дал закон тому народу, который уже получил спасение Божие. 그러니까 말씀은 구원을 얻은 사람에게 주신 것이. Иными словами, Слово Бог дает тем, кто уже спасение получил. 이 말을 다시 표현하면 По-другому, если об этом скажем. 은혜로 구원을 얻은 사람들은 말씀을 따라 살아가야 된다는 것이. Те, которые получили спасение по Божьей благодати, должны жить по Слову Божьему. 하나님의 자녀가 아닌 사람, 구원받지 않은 사람들은 Не спасенные, те, которые не являются детьми Божьими, 이 말씀을 따라 살아갈 그런 어떤 의무는 없죠. не имеют обязанности жить по Слову Божьему, то есть по Библии. 우리가 말씀을 따라 살아갈 이유는 무엇이냐면 Почему мы должны поступать по Слову Божьему? 우리가 구원을 받았기 때문에. Потому что мы получили спасение. 구원을 받은 거로 끝나는 게 아니에요. Спасение – это еще не все. 구원을 받았기 때문에 하나님의 말씀을 따라 살아가야 하는 것이. Поскольку мы получили спасение, мы должны поступать по Слову Божьему. 그러면 하나님의 말씀을 따라 살아갈 때 어떠한 은혜가 나타나는가? Когда мы живем по Слову Божьему, какая нас ожидает благодать там? 거기에는 하나님께서 우리에게 계획해 놓으신 하나님의 축복들이 이루어지는 것이. Исполняются те благословения, которые Господь для нас запланировал в этом случае. 그게 역사서다, 역사. Вот это все описывают нам исторические книги. 토라, 이게 하나님께서 말씀을 주셨고 То есть первый была Тора, закон. 역사서는 말씀을 따라 살아가는 자들에게 나타나지는 하나님의 은혜와 축복들인 것입니다. Пункт второй исторические книги, в которых описано благословение для тех, кто уже поступает по Слову Божьему. 그래서 여호수아서를 통해서는 가나안 땅에 들어가는 그런 은혜가 나타났고 Книги Иисуса Иоанна благословение в том, что они завоевали ханаанскую землю. 하나님 약속의 땅을 정복하고 Ту землю, которую Бог обещал, они все-таки завоевали. 그런 어떤 축복들을 얻게 되는 것이죠. Это для них, конечно, благословение. 거기서 이스라엘이라고 하는 하나님의 나라를 이루게 되죠. На той же земле они создали свое израильское государство. 하나님께서 왕을 세우셔서 Бог послал царя, 그들을 통해서 하나님의 그런 축복을 누리는 그러한 나라가 되었다는 것입니다. и они стали народом, который живет там, наслаждаясь Божьим благословением. 이것이 구약 성경이 우리에게 주는 그런 어떤 의미, 그런 축복들이에요. Это благословение, которое для нас показано в Ветхом Завете. 그러면 우리들 또한 하나님의 은혜 가운데 그 아들 예수 그리스도를 믿고 구원을 얻었죠. Мы также по Божьей благодати, веры в Сына Божьего, получили спасение. 그래서 우리들에게도 하나님의 말씀이 주었어요. 말씀. Поэтому нам тоже дано Слово 이미 Божье. 우리에게는 이렇게 기록된 말씀이 있죠. У нас уже есть записанное Слово. 그리고 살아계신 그리스도가 함께하고 계시고. И также с нами пребывает живой 그래서 Христос. 그 말씀을 따라 살아가면 Когда мы поступаем по Слову Божьему, 하나님의 그런 축복과 은혜들이 우리의 삶 가운데 나타난다는 거예요. когда в нашей жизни начинает проявляться Божье благословение и Божья благодать. 그것을 구약 성경에서는 역사서가 그것을 이미 증명한 것이죠. И это нам уже доказывают исторические книги в Ветхом Завете. 중요한 개념이 뭐냐면 중요한 И 개념. здесь тут важный пункт для нас. Какой? 구원은 은혜로 얻는 것이고 Спасение мы обретаем по Божьей благодати.
축복은 말씀을 통해 이루어지는 것이. А благословение исполняется или совершается через Слово 이게 Божье. 되게 중요한 개념이에요. Это вот важный пункт для нас. 물론 은혜로 구원 얻는 것이 가장 중요합니다. Но, конечно, самое важное, что мы спасены именно Божьей благодатью. 이게 신앙의 출발이거든요. Это наша отправная точка жизни веры. 근데 우리는 이제 말씀을 따라 살아가야 될 것을 배우는 것이에요. И теперь мы живем, учась тому, как нам жить по Слову 그래서 Божьему. 하나님의 말씀과 뜻을 따라 살아가다 보면 Когда мы живем по воле Божьей, поступаем по воле 그 Божьей, 말씀에 약속되어져 있는 하나님의 은혜와 축복들이 우리의 삶 가운데 나타나지는. тогда то благословение, благодать, которым Бог обещает тем, кто соблюдает Слово, начинает в нашей жизни уже проявляться. 사람들이 예수를 믿고 나서 삶이 변화가 되죠. 변화. Человек верит в Иисуса, после веры в Иисуса жизнь у него, да, меняется. 저마다 삶 가운데 바라보고 꿈꾸는 일들이 있습니다. У каждого есть какие-то свои ожидания или мечтания в 근데 жизни. 그것이 이루어지려면 Чтобы это все могло исполниться, 무엇을 통해서 이루어질까? через что это может исполниться? 기도하는 것도 중요합니다. Конечно, важно молиться. 교회 열심히 나와서 신앙생활하는 것도 중요해요. Важно приходить активно в церковь, здесь быть таким активным верующим. 근데 오늘 우리가 여호수아 통해서 배우겠지만 Но сегодня через книгу Иисуса Навина что мы должны 진짜 изучить? 하나님의 계획과 하나님의 은혜들과 그런 꿈들과 그러한 은혜들이 우리 삶 가운데 나타나지려면 Чтобы планы Божьи, мечты, надежды Божьи могли в нашей жизни исполниться, 우리는 말씀을 따라 살아가야 돼. нам нужно жить по Слову Божьему. 거기에 하나님의 은혜와 축복들이 담겨져 있습니다. Потому что в Слове Божьем и есть Божье благословение, Божья благодать для нас. 그래서 여호수아서는 그것을 우리에게 이야기해 주고. Именно об этом говорит нам книга Иисуса Навина. 자, 그래서 두 번째 카테고리를 보시면 Это вот вторая категория. 네, 이제 역사서가 나오죠. 역사. Исторические книги. 그래서 여호수아서부터 시작을 해서 Начинают Иисуса Навина. 네, 그다음에 사사기, 수지. Судей, потом 그다음에 Руфь, 네. 4 книги Рут Царств, наugу, 2 쭉 книги 나오네. Паралипоменон, 그렇죠. Ездры, Неемия, Есфирь, всего 12 книг исторических. 역사서가 12권이 나옵니다. 12 исторических книг. 자, 세 번째는 Третий пункт называется 예언서. поэтические книги вообще-то. 아, 여기 이제 세 번째는 여기 그러니까 우리 구약 성경에는 시편, 잠언, 전도서, 아가서, 전도 이게 뭐그 5가지 성문서가 나오죠. 성문서. Третий пункт поэтические книги Иов, Псалтырь, притчи, Экклесиаст, песни, песней, 5 книг. 네, 그래서 시가서라고 그래서 Их называют поэтические. 신앙적인 그런 내용들, 우리 인간의 신앙적인 반응을 이렇게 나타낸 글들입니다. В этих книгах описана реакция веры человека на Бога 신앙 고백들, 신앙 고백. или вероисповедание 그래서 человека. 말씀하신 하나님과 역사하신 하나님을 바라본 인간의 경험들을 기록해 놓은 거죠. Опыт человека, который реагирует на то, как Бог действует или говорит. 네 Записано в этих 번째가 книгах. 이제 예언서죠. 예언서. Четвертый пункт – пророческие книги. 예언서도 이제 이사야부터 시작을 해서 Начиная от Исаии. 5권의 대예언서. 큰 뭐 내용이 많다는 데. Мы сказали 5 больших пророческих книг, потому что они просто большие по объему. 그다음에 호세아부터 말라기까지 12권의 적은 예언서가 있습니다. От Осии до Малахии 12 малых пророческих книг. 양이 작다는 거예요. То есть они маленькие по объему. 그래서 이 예언서는요. 역사서를 공부하고 난 다음에 공부할 거예요. Пророческие книги будем с вами изучать после исторических 네, книг. 다음 기회에. Ну, в следующий раз. 자, 그러면 오늘 이제 역사서의 출발인 여호수아를 공부할 텐데요. Сегодня, наконец, Иисуса Навина, первая книга историческая. 그래서 이 네 가지 카테고리를 우리 머릿속에 기억하고 Ну, держите в голове эти 4 пункта категории книг. 이제 여호수아를 시작하겠습니다. И начнем вот с первой страницы книги Иисуса Навина. 말씀이 이루어지는 축복을 경험하는 것이에요. Как испытать то благословение, которое записано в Слове? 예, 역사서는 그 의미가 있습니다. Потому что вот именно это говорит нам историческая книга. 말씀과 함께 살아갈 때 То есть, когда мы живем вместе со Словом, 하나님의 축복과 은혜들이 우리 삶 가운데 이루어지는 것. вот тогда Божье благословение и благодать у нас начинает исполняться. 예, 여호수아가 그것을 우리에게 보여주고 있다는 거죠. Именно это показывает нам Иисус Навин. 자, 그러면 이제 첫 번째 페이지 보겠습니다. 첫 번째 Откроем вот 페이지. самую первую страницу у нас. 자, 첫 번째 페이지 보시면 자, 여호수아의 전체적인 구조가 나타나 И 있습니다. у вас есть там название «Общая структура книги Иисуса Навина». 1장부터 24장까지 있는데요. Всего есть 24 глав в этой книге. 세 가지 부분으로 나누는데 세 И 가지. вот 3 пункта можно поделить на 3 пункта всю 첫 книгу. 번째는 땅을 정복하는 사건. Первый пункт называется «Завоевание земли». 그다음에 거기에서 그래서 정복한
가나안 땅을 들어가서 정복하는 것이죠. Они вошли в Ханаан, они завоевали 자, Ханаан, 그리고 땅을 차지했어요. заняли себе эту землю. 그다음에 각 12지파에게 약속의 땅을 나누어 주는 것입니다. Потом стали делить эту землю на 12 колен Израиля. 여기서 중요한 것은 이제 다음에 내용이 나오겠지만 Что важно в этом, мы с вами разберем. 가나안 땅에 들어간 것이에요. Вот они вошли в Ханаан, 그러나 아직 그것을 다 점령하진 못했어요. но не вся ханаанская земля была ими завоевана. 근데 여호수아가 그것을 각 지파에게 비전을 선포합니다. Но до завоевания Иисус Навин это провозглашает для них как видение. 그 땅을 나눠주는 거냐. То есть Он уже заранее раздает эту незавоеванную землю. 약속의 땅을 우리에게 주셨고 Он говорит, Бог обещал нам эту 또 землю. 그것을 나누어 줍니다. И Он уже разделяет ее, делит ее, 그들이 하나님의 말씀을 순종해 가면서 чтобы они шли в послушании Слову Божьему 그 비전의 말씀을 이루어가는 과정이에요. и исполняли видение Божье. 어찌 보면 우리 신앙생활도 마찬가지죠. Наверное, то же самое в нашей вере. 우리가 하나님의 은혜로 구원 얻었어요. Мы получили спасение по Божьей благодати. 그래서 우리가 이 땅을 살아가요. Мы живем так на 우리는 земле. 무엇에서 살아가야 될까? Ради чего нужно жить нам? 하나님께서 우리의 삶을 통해 이루시고자 원하는 뜻, Ради той воли Божьей, которую бы Он хотел через нас исполнить на этой земле. 그것이 비전일 수 있고 Это можно назвать видением. 또 그것이 우리의 사명일 수 있어요. 사명. Или, может, это наша миссия. 그것을 우리가 이루어 가면서 이 땅을 살아가는 것이에요. То есть мы с вами живем, именно исполняя Его видение на этой 그리고 земле. 이 땅의 삶을 충실하게 살아가고 난 다음에 Когда мы так верно прожили жизнь на этой земле, 그다음에 영원한 하나님의 나라를 가는 것이죠. мы уже потом идем в вечное Царство Небесное. 그래서 오늘 여호수아는 오늘 우리가 이 땅을 살아가는 삶의 신앙인의 모습을 보여주기도 합니다. Поэтому книга Иисуса Навина сегодня показана образ верующего, живущего на этой земле. 두 번째는 땅을 분배하는 장면이에요. Второй пункт так называется распределение земли. 자, 13장부터 22장까지의 내용이고요. С 13 по 22 главы. 그래서 각 지파들에게 땅을 분배하고 То есть когда они начинают заниматься распределением земли коленом, 각 지파별로 그 땅을 차지해 나가는 과정들을 기록해 있어요. уже процесс, как каждый колено идет завоевать землю, которая им была распределена. 그리고 3장은 Третий пункт. 세 번째 장면은 이제 여호수아가 이스라엘 모든 백성들을 모아놓고 Когда Иисус Навин собирает весь израильский народ. 이제 마지막으로 당부하는 말씀입니다. Прощальная проповедь или наставление. 그래서 그것이 고별 설교라고도 이야기합니다. Поэтому называется прощальная проповедь 아니면 마지막 설교라고도 이야기합니다. или последняя проповедь. 자, 그러면 이제 저번에 1번 첫 번째 여호수아서의 주요 본문을 И 보시면 самым первым пунктом главный текст в книге. 자, 첫 번째 주제가 뭐냐면 새로운 시대의 새로운 리더십입니다. Первый пункт со скобочкой называется «Новое поколение, новый лидер». 그것을 우리는 어떻게 적용해야 되냐면 Как это можно применить к нам? 우리가 하나님의 은혜로 그러니까 예수님을 믿고 구원 얻었어요. 구원. Верой в Иисуса мы получили спасение. 그래서 거기서 우리는 새로운 시대가 찾아온 것이죠. И вот к нам уже приходит новая эпоха. 그렇죠. 그리고 새로운 시간을 맞이한 거예요. Открывается для нас новое 그래서 время. 우리는 새롭게 우리 인생을 설계해야 된다. И нужно поэтому начать проектировать свою жизнь уже по-новому. 과거와는 이렇게 이렇게 단절되어져서 Порвать с прошлым. 뭐 신학적인 표현으로 하면 우리가 우리 육신에 속한 것들을 다 뭐예요? 십자가에 못 박고 Говоря теологическим языком, порвать со всем плотским, распять на кресте это. 새로운 그리스도의 말씀을 따라 И жить по-новому уже в Слове Христа. 성령을 따라 살아가는 것. Поступать по Духу Святому. 여호수아서 표현하면 Если говорить словами Иисуса Навина, 모세를 통하여 하나님의 말씀 율법을 주어줬고 если через Моисея дан закон, Слово Божье, 여호수아를 통하여서 тогда через Иисуса 그 Навина 율법 하나님의 말씀을 이루어가는 것이. исполняется закон, то есть Слово Божье. 말씀과 함께하는 삶. Та жизнь, в которой есть вместе Слово Божье. 이것이 오늘 우리들에게 주어진 사명이에요. Это та миссия, которая нам дается и сегодня. 말씀을 이루어가는 삶. То есть нам нужно жить, исполняя Слово Божье. 그 말씀은 곧 그리스도십니다. 그리스도. А Слово — это Христос. 제가 그래서 계속 이 연결, 그 신약 구약과 신약을 연결해서 계속 말씀드릴 거예요. Я буду все время говорить это, связывать с Новым Заветом. 자, 그래서 새로운 시대, 새로운 리더십입니다. Тема «Новое поколение, новый лидер». 거기서 중요한 게 뭐냐면 비전과 말씀이에요. И там после двоеточия важный пункт «Видение и слово». 비전과 말씀의 관계예요. То есть какова связь видения и слова? 이 비전은 하나님이 우리를 통해 이루시고자 원하는 뜻입니다. Видение — это вообще та воля Божия, которую Он хочет исполнить через каждого из нас. 우리 편에서 보면
Если говорить с нашей позиции, 우리가 간절히 바라고 원하는 하나님의 축복일 수도 있어요. это, возможно, то Божье благословение, которое мы так искренне хотим и жаждем. 아니면 여러분들이 원하고 바라는 것들. Или, возможно, то, что вы так хотите иметь или получить. 물론 가장 기초는 무엇이냐면 Но вообще, конечно, фундамент всего 우리 개인의 욕심과 개인의 소망이 아니라 не какие-то наши личные пожелания или похоть, 하나님 안에서 꿈꾸는 건 하나님 안에. а наши мечты в Боге именно. 하나님의 허락하심과 하나님 안에 있는 То, что Бог позволяет мне иметь, то, что это в Боге будет делаться. 하나님의 뜻과 계획 가운데 있는 비전을 말해요. То видение, которое есть именно в плане и в воле Божьей. 자, 그러면 그 비전을 이루려면 Чтобы это видение исполнилось, 플러스 말씀이 있어야 된다는 것을 오늘 우리 여호수아가 이야기해 준다. должно быть непременно Слово Божье, об этом говорит нам книга Иисуса Навина. 하나님께서는 여호수아에게 어떠한 비전을 주셨고 Какое же видение тогда Бог дал Иисусу Навину? 하나님께서는 여호수아를 통한 이스라엘 모든 백성들에게 어떠한 비전을 주셨고 Какое видение Он дает через него всему израильскому народу? 그 비전은 어떻게 И 이루어졌는가? как это видение могло исполниться? 그 방법이 여호수아의 주제라는 거, 주제. Вот эта тема книги Иисуса Навина – это способ исполнения видения Божьего. 자, 그러면 거기에 가장 서론적인 이야기가 바로 여호수아서 1장 1절로 9절의 말씀인 거예요. Первые стихи – это 1 глава, стихи с 1 по 9. 자, 우리 한번 여호수아서 1장을 한번 찾아보겠습니다. Откроем Иисуса Навина 1 главу. 뭐 스마트폰 AB 쓰신 분은 거기서 말씀 보시면 Где у 되고요. вас по Библии, можете на смартфонах смотреть. Да, Иисус 우리- Навин, 1 глава. 여호수아서 1장 1절로 이제 9절의 말씀을 통해서 И нам нужны стихи с 1 по 9. 비전이 어떻게 말씀을 따라 이루어져 가는가. Там описано, как будет видение исполняться по Слову Божьему. 자, 우리 프린트물 나눠 드렸으니까 Мы раздали вам вот эти уроки. 자, 우리 여호수아 1장 1절 여기 쭉 여러분들 이렇게 번역 여기 프린트물 있죠? У нас запечатан стих 1:1 네, в 한번 уроке. 읽어보겠습니다. Такими жирными буквами прочитаем. 네. По смерти Моисея, раба Господня, Господь сказал Иисусу, сыну Навину, служителю Моисееву. Аминь. 여기까지 읽을게요. 출애굽 여기까지. Давайте мы прочитаем дальше 에따까지 여기. до абзаца. Наверное, вот 3-4 абзаца. 3-4. Моисей умер. Требуется новый лидер после смерти Моисея. Его лидерство передано Иисусу Навину. Числа 13:9. Из колена Ефремова Осия, сын Навин. Имя Иисуса Навина вначале было Осия. Осия на еврейском означает спасение, избавление. Имя Иисуса Навина было обычным именем, которым родители называли детей. Но Моисей, выбрав его одним из лазутчиков, поменял ему имя. Вот имена мужей, которых посылал Моисей высмотреть землю. И назвал Моисей Осию, сына Навина, Иисусом. Имя Иисуса Навина состоит из слов Яхве и плюс Осия. Поэтому его имя означает «Яхве есть спасение». Это первое имя в Библии, которое четко связано со святым именем Бога Яхве. Иисус Навин должен жить жизнью веры, показывающей, что Бог Яхве – это спасение. Аминь. Вот на этом 자, остановимся. 구약성경에 보면 이 인물들이 나오죠, 인물들. В Ветхом Завете есть герои, 그렇죠? 근데 뭐 아브라함부터 시작해서 쭉 이렇게 나오잖아요. начиная от Авраама и дальше. 그 이름엔 뜻이 있어, 뜻. И у каждого имени было свое определенное 어떻게 보면 значение. 그 이름 속에 하나님의 그런 사명들이 들어있다고 이야기할 수 있어요. И можно говорить, что в самом имени человека заключена миссия Божья для человека. 모세는 어떤 뜻이에요? 모세. Что означает Моисей? Кто помнит? 모세. Имя Моисей что означает? 이렇게 물에서 Да, 건져냄을 вынутый из 입은 воды. Вынутый из воды, да. 건져냄을 입은 거죠. Избавленный из воды. 하나님은 모세를 통해서 이스라엘을 건져내시죠. И поэтому Бог что делает? Через Моисея Он избавляет израильтян 애굽으로부터 건져내셔요. из египетского рабства. 자, 근데 여호수아 1장에 보면 이제 여호수아라는 인물에 대해서 이야기합니다. В первой главе Иисуса Навина говорится о самом Иисусе Навине. 1절에 보니까 모세의 수종자, 모세를 따랐던 모세에게 직접 그들을 이렇게 섬겼던 눈의 아들 여호수아에게 말씀을 이루셨다. В первом стихе что сказано об Иисусе Навине? Что он был служителем Моисеем, то есть человек, который был с Моисеем и служил ему, наверное, как секретарь. 자, 민수기 13장에 보면요. 눈의 아들 호세아라는 말이 나와요. 호세아. Мы читали числа 13:9, сказано, что это Осия, сын Навин. 네, 그래서 그 애굽에서 불렸던 이름은 그냥 누구의 아들 호세아라는 이름이에요. 호세아. Его назвали Осия, сын Навин. 호세아 이름은 바로 구원 혹은 구출이라고 하는 뜻이에요. Осия означает на еврейском, мы читали, спасение или избавление. 그러니까 이스라엘 사람들이 애굽에서 종으로 살았잖아요.
Пока израильтяне были рабами в Египте, 그래서 아들의 이름을 호세아라고 부른 거예요. и вот родился сын, его назвали Осией. 구원, 해방, 구출 뭐 이런 거. Означало оно спасение, освобождение, избавление. 종으로서 사는 게 너무 힘드니까. Поскольку жить в рабстве слишком 근데 трудно, 아들의 이름에 이렇게 소망의 이름을 줬어요. 소망. и поэтому дали сыну такое имя надежды. 여기도 나제드라는 이름 있잖아요. 나제드. У нас есть имя такое, да, Надежда. 여기 오니까 우리 러시아 이름도 참 보면 이렇게 뜻이 의미가 다 있어요. Я так понял, что у русского имени любого тоже есть какой-то смысл. 여기 봐, 제가 깜짝 놀란 게 뭐냐면 믿음, 소망, 사랑이 다 있더라고. Я так удивился, что есть у вас такие имена: вера, надежда и любовь. У вас есть, да, такие 베라, имена? 나제드, Вера, надежда, любовь, оказывается, такие имена 르보 тут 다 есть. 있어요. 우리 교회 성도님들 가운데 다 있어요. У нас из прихожан вот много таких с такими 그러니까 именами. 이 호세아라는 이름은 그 당시에 많은 사람들의 이름이었어요. Вот Оси это было очень распространенное такое имя того времени. 야훼의 구원을 이렇게 간절히 바라면서 Они желали по-настоящему спасения Господнего, 호세아라는 이름을 지어줬는데, и, возможно, поэтому давали такие имена 근데 Осия. 이제 그의 이름을 여호수아라고 부릅니다. 여호수. Моисей меняет его имя, и теперь его называют Иисус Навин. 근데 이제 루스키 성경에는 이수스 나빈이라고 У 나오잖아요. нас написано Иисус. 이수스는 뭐 예수. Иисус. 이수스. Что означает Иисус? 구원자죠, 구원자. Спаситель, да, или 이수스. спасение? 구원자. Спаситель. 이수스 나빈이니까 여호수아, 그러니까 하나님의 구원. Когда сказано Иисус Навин, означает, что спасение Бог, спасение Божье. 이 나빈이라는 뜻은 가지고 어떤 뜻이 있어요? Навин это сын, это 아버지 아들. 그러니까 자 눈의 아들 여호수아가 아마 이수스 나빈이 눈의 아들 수아 예수아. Имя Иисуса Навин. Иисус сын Навина, то есть, проще 호세아죠. говоря. 그래서 그냥 눈의 아들 호세아라는 그 이수스 나빈이라는 뜻인데 이것이 조슈아, 그러니까 영어로는 조슈아라고 하고 히브리어로는 여호수아. На еврейском Иосуа. 예, 어, 이거 그리스도 뭐라고 조슈아. 그러니까 우리가 예수아. Если мы говорим Иисус, 예수아. 예수아. 히브리어로 예수아. Иешуа, еврейское имя, 구원자인데 Иешуа, Спаситель. 여호수아는 어떤 뜻이냐면 하나님의 구원자라는 뜻이 하나님의 구원. Иисус Навин означает Яхве или Бог, это спасение. 그러니까 이 말은 어떤 의미냐면 평범했던 눈의 아들 예수아가 호세아가 Осия, который был просто сыном какого-то Навина, 그 сын 눈의 아들 Навина, 호세아가 하나님의 구원자, 하나님의 구원을 이루어주는 자라고 하는 뜻으로 바뀌었다는 거예요. стал тем, кто будет теперь совершать спасение Божие, поэтому имя его было изменено на Иисуса Навина. 그래서 이 이름 자체가 그 사람의 어떤 삶의 모습을 보여준다는 거예요. Поэтому имя самого человека показывает его образ жизни. 그래서 여호수아는 야훼는 구원이시다라는 의미를 포함하고 있다는 거예요. Имя Иисуса Навин поэтому означает Яхве есть спасение. 그리고 이수스 나빈, 그 여호수아는 바로 하나님이 구원자이심을 자신의 삶을 통하여 보여준 것이에요. Иисус Навин показывает через свою жизнь, что по-настоящему Бог – это спасение. 자, 거기서 중요한 것은 무엇이냐면 Что важно в этом? 하나님께서는 모세를 통하여 하나님의 구원을 이루셨어요. Через Моисея Бог совершил спасение Божье. 그리고 약속의 땅 가나안을 말씀하셨죠. И Он обещал им ханаанскую землю дать. 구원은 그것을 다 포함하는 것입니다. Вот это все включается в спасение. 그러니까 애굽에서 나온 것만이 구원이 아니라 То есть не только выход из Египта является спасением, 축복의 땅 가나안에 들어가는 것을 포함하고 있다는 것이죠. но вход в Ханаан также включает в себя спасение. 그러면 우리가 이 땅을 살아가면서 누리는 구원은 무엇인가? Тогда каково спасение, которым мы наслаждаемся на этой земле? 우리가 예수님을 믿고 죄 사함을 얻어 죄 사함. Верой в Иисуса мы получаем прощение греха, 그래서 하나님의 백성이 되어요. становимся народом Божьим. 그럼 우리에게도 들어가야 약속의 땅 가나안이 있다는 거예요. Значит, получается, есть Ханаан, то есть та земля, которая нам обещана, в которую мы тоже должны войти. 근데 사람들이 좀 착각하는 게 있어요. Но есть у людей заблуждение. 가나안 땅이 혹시 천국이 아닙니까? Ханаан – это не Царство Небесное. 그러나 생각해 보십시오. 가나안 땅이 천국이라면 Вот представьте, если Ханаан – это наше Царство 거기에는 Небесное, 왜 전쟁이 있습니까? тогда почему, вот в Ханаане же была война, тогда почему в Царстве Небесном должна быть война? 천국은요 하나님이 계시는 곳이에요. Царство Небесное – это место, где Бог пребывает. 하나님의 완전한 통치와 능력이 나타나는 곳이죠. Это та сфера, в которой Божье управление полностью 거기에는 распространяется. 오직 평화와 기쁨과 사랑이 충만한 곳이에요. Это место, где полно мира, любви, радости. 가나안 땅은 천국이 아니라는 거예요. Поэтому Ханаан для нас – это не Царство Небесное. 그러면 우리가 믿고 있는 구원의 여정을 보면 구원. Если так, спасение, в которое мы верим,
애굽에서 나와서 Выход из Египта. 가나안에 들어가는 것까지 포함한다 그랬어요. Выход из Египта, мы сказали, включает в себя вход в ханаанскую землю 그러면 тоже. 저와 여러분들이 이 땅을 살아가면서 Вот мы с вами живем на этой земле, 구원을 얻고 обрели спасение, 광야를 지나서 проходим пустыню 가나안에 들어간다는 의미는 и входим в Ханаан. 가나안은 하나님의 약속의 말씀이 이루어지는 것을 체험하는 곳이에요. Ханаан означает, что это то место, где мы испытываем исполнение Слова Божьего. 오늘 우리들의 삶에 적용하면 Давайте примем к нашей сегодняшней жизни. 우리의 있어서의 가나안 땅은 어떤 삶일까요? Что для нас вообще означает Ханаан сегодня? 여전히 광야입니까? По-прежнему пустыня? 아니, 우리는 가나안 땅에 살고 있습니다. Или мы уже вошли в Ханаан, живем в Ханаане 그러니까 сегодня? 가나안 땅은 우리에게 나타난 하나님의 약속의 말씀이 이루어지는 것이에요. Ханаан – это исполнение Слова Божьего, обетование Божьего в нас. 어떤 사람은 우리가 가족의 구원을 Кто-то 기도하고 молится об спасении своей семьи. 오랫동안 내가 기도하고 하나님 Он давно об этом молится. 가족의 구원이 이루어졌어요. Бог сделал, чтобы моя семья получила спасение. Вот это у него получилось. 기도한 것을 응답받고 이루어지는 것을 보는 것 То, что я вижу своими глазами, что я получил ответ на молитву. 그것이 가나안이죠. Вот это для меня Ханаан сегодня. 그것을 그러면 사람마다 다 다르잖아요. И поэтому, получается, у каждого свой Ханаан. 다 저마다 바라는 그런 어떤 목표, 꿈, 소망 이런 거 다 다를 수 있잖아요. Почему? Потому что у каждого своя мечта, своя цель, своя надежда, свое видение. 어떤 사람 좀 물질적인 복을 누리는 것, Кто-то хочет наслаждаться материальным 어떤 사람 благословением. 건강을 누리는 것, Кто-то хочет наслаждаться здоровой жизнью. 다 저마다 바라보는 가나안이 다를 수 있겠죠. То есть у каждого получается свой Ханаан. 그러나 공통점이 있어요. Но все 공통점. равно есть общее. 공통점 뭐냐면 Что? 하나님의 약속의 말씀이 이루어지는 것을 보는 거죠. Что мы видим своими глазами, как исполняется обетование Божье. 그러면 우리에게 그리스도의 능력을 통해서 약속한 것이 뭘까? Тогда что же Бог обещал нам через Христа? 그 아들 예수 그리스도를 통하여 구원을 주셨고 Он дал нам спасение через Своего Сына. 우리의 삶을 통하여 하나님의 약속의 말씀이 이루어지는 것은 뭘까? Тогда какое обетование должно исполняться для нас уже сегодня? 그것을 오늘날의 삶을 적용하면 Если применить к нашей сегодняшней жизни, 그것이 바로 성령 충만한 삶입니다. это исполнение Духом Святым. 이걸 우리는 되게 여러분들 엄청나게 이 은혜로 우리는 그걸 느껴야 돼요. 은혜로. На самом деле это нужно нам принимать как благодать для себя. 성령 충만한 상태가 되면요. Почему? Потому что когда мы исполнимся Духом Святым, 하나님과 우리가 하나가 되는 것이 하나. тогда мы с Богом становимся едиными. 하나님이 하나님 안에 모든 능력과 은혜와 기적들이 다 있어요. 그죠? А что есть в Боге? Есть в Нем все, вся сила, чудеса, 성령 충만하면 благословения. 우리가 하나님과 하나를 이루는 하나. Когда мы исполним Святого Духа, мы соединяемся с 그러면 Богом в единое. 하나님의 말씀이 우리의 삶 가운데 이루어지는 И 것이죠. тогда в нашей жизни исполняется Слово Божье. 그것이 바로 성령 충만한 삶이라는 Вот 거예요. это при исполнении Духом Святым. 더 이상 죄와 세상과 마귀에게 있어서 그런 이끌려가는 것이 아니라 И мы в таком состоянии больше не идем на поводу греха, мира или дьявола. 모든 것을 뛰어넘는 것이죠. Но мы все это превосходим. 여호수아가 이루었던 가나안의 삶은요. Жизнь в Ханаане, которую достиг Иисус Навин, 모세에게 약속되어졌던 это то, что было обещано Моисею. 그것을 말씀으로 함께 이루어낸 것입니다. Но это он 이루어낸 것. исполнил через Слово Божье, вместе со Словом Божьим. 그래서 우리가 여호수아 세대가 돼야 된다는 세대. Поэтому мы становимся поколением Иисуса 대부분 Навина. 사람들은 구원을 받았다는 거에 대해서 거기서 멈춰. Большая часть стоит на том, что получили спасение, они на этом поставили точку и все. 그러나 우리는 말씀과 함께 더 나아가야 돼요. А нам нужно взяться за Слово и идти дальше, 우리의 삶이 바뀌어야 됩니다. чтобы жизнь наша изменилась. 구원을 얻은 세대들은 광야에서 만나와 메추라기를 먹었어요. Поколение спасенных жило в пустыне, питалось манной и перепелами. 그것도 소중한 경험이에요. Это тоже был такой драгоценный опыт, 하나님의 은혜로 주시는 것. что Бог им дал просто так по своей благодати. 약속의 땅 가나안에 들어간 사람들은요. А кто вошел в ханаанскую обетованную землю? 자신이 노력하고 심은 것들을 거두었다는 거죠. Те, которые старались, прилагали усилия, и это они пожали. 그게 어떤 차이가 있습니까? Вот какая между ними разница? 그냥 광야 세대는 하나님 주시는 것만 바라야 돼. 거기서만 의지해야 돼. Поколение, которое жило в пустыне, просто ждало чего-то от Бога, вот этим и наслаждалось, и 그러나 все. 여호수아와 함께 가나안에 들어간 세대들은요. То поколение, которое вошло в Ханаан вместе с Иисусом Навином, 내가 믿음으로 기도하고 노력하는 것들을 что 이루어져. это за поколение? То, о чем я верой молился, старался, приложил к чему усилий, я это 어떤 получаю. 것을 꿈꾸든지 간에. Вот о чем бы я ни мечтал. 그러니까 광야에서는 하루 먹을 것을 주셨죠. И в пустыне поэтому Бог как кормил? Давал пищу только на один день. 그러나 가나안에 들어간 세대들은요. А кто вошел в Ханаан? Что у них было? 우리의 미래를 하나님 책임져 주시는 거예요.
Они говорили, Бог несет ответственность за наше будущее. 그래서 우리와 우리 자녀 세대들이 이러한 여호수아의 그런 축복을 누리는 세대가 돼야 된다는 거죠. Поэтому необходимо, чтобы мы и наши дети стали поколением Иисуса Навина, который вот таким благословением наслаждается. 이것이 하나님의 구원입니다. 구원. И вот это называется спасение Божье. 단순히 그냥 애굽에서 벗어나는 것이 구원이 아니라 Не просто избавление из Египта наше спасение. 우리가 죄와 세상으로부터 나오는 것이 구원이 아니라 Спасение не только в том, что мы вышли из греха, из мира, избавились от дьявола. 그건 시작. Это только начало. 거기서 그리스도와 함께 하나가 되고 Но нужно там быть едиными со Христом. 성령으로 충만해져서 Преисполниться Духом Святым. 우리의 삶을 개척해 나가는 거예요. И нужно самому осваивать свою же жизнь. 조상으로부터 내려왔던 많은 그런 어떤 저주와 절망과 가난과 고통들이 있었다면 Если была куча проклятий, страданий, бедствий, которые пришли ко мне от моих отцов, от моих предков, 그것을 끊어내는 것이에요. нужно с этим порвать мне 우리에게 уже. 새로운 시대, 새로운 Потому что я новое поколение. 새로운 삶, У меня новая жизнь. 말씀이 이루어지는 삶. Жизнь, в которой исполняется Слово Божье. 그것이 여호수아 세대고 Вот это все книга Иисуса Навина. 저와 여러분들이 함께 이루어갈 세대고 Это то поколение, к которому должны мы относиться. 우리의 자녀들을 그렇게 신앙으로 이끌어가야 돼요. И нужно нам так повести к вере наших детей. 하나님의 구원을 전인적으로 그 모든 것을 포함해서 체험하는 거예요. Чтобы могли мы все испытать вот это полноценное, всеобъемлющее спасение Божье. 그러니까 죄로부터의 구원뿐만 아니라 Не только спасение от греха, 삶의 변화 но изменение нашей 그리고 жизни. 말씀을 따라 비전이 이루어지는 것을 보는 것. Как мы видим своими глазами, видение исполняется по Слову Божьему. 우리가 마음 가운데 간절히 바라고 원하고 소망하는 것들 이루어지는 것을 보는 것. Как мы видим своими глазами, исполняются наши искренние желания, мечты, ожидания. 여러분에게 어떠한 비전이 있습니까? Какое видение имеете 여러분 вы? 어떠한 소망이 있습니까? Какая надежда у 여러분 вас 지금 есть? 그리스도 안에서 어떤 것을 꿈꾸고 О 있습니까? чем мечтаете во Христе? 우리가 말씀 안에서 꿈꾸고 바라는 것들이 이루어지는 것이에요. То, что мы мечтаем в Слове Божьем, исполняется. 그것이 우리에게 나타난 구원의 은혜라는 거예요. Вот это для нас благодать спасения. 우리는 하나님의 그런 구원의 은혜 가운데 있는 사람들이에요. Мы те, которые находятся в благодати спасения Божьего. 그래서 그것을 이루라고 말씀 또한 주셨어요. Чтобы это и состоялось, Бог дал нам Слово. 말씀을 따라 살아가기만 하면 Если мы будем только поступать по Слову, 그 말씀을 통해서 우리의 삶에 놀라운 하나님의 축복과 은혜들을 체험하게 되는 거예요. тогда мы испытаем то удивительное благословение, которое записано в Его Слове. 그것은 영원한 것입니다. А оно вечно. 천국까지 이어지는 거예요. Пока не придем в Царство Небесное, оно 그리고 будет с нами. 여러분이 믿음으로 기도한 것들은요, 여러분의 다음 세대에서도 이루어지는 것이에요. И то, о чем верой молитесь вы сегодня, будет исполняться в вашем следующем поколении. 왜 여호수아가 12지파에게 그 땅을 나누라고 이게 선포했잖아요. Иисус Навин продолжает, как видите, эту землю 12 коленам Израиля. 그것이 이루어져 가는 것입니다. Хотя земля еще не была завоевана, но это состоялось 역사서를 통해서. через исторические книги. 그것이 여호수아 때 다 이루어진 것이 아니에요. Это не было все исполнено при жизни Иисуса Навина. 나중에 보겠지만 사사기 시대, 이제 초기 왕국 시대, 이스라엘 초창기 왕국 시대 통할 그때까지 이루어져 가는 것을 В 봐요. эпоху судей, в истории царств, 1, 2, 3, 4, это будет исполняться, это состоится в конечном итоге. 그래서 중요한 것은 무엇이냐면 Что важно? 하나님의 말씀이 선포되고 Что Слово Божие 그것이 провозглашается. 이루어져 가는 것을 보는 것이에요. И мы видим своими глазами, как оно исполняется на наших глазах. 저와 여러분들도 봐야 되지 않겠습니까? Нам же тоже нужно увидеть, братья и сестры, как 진짜 여러분들이 думаете? 바라고 원하는 것들. Чтобы вы видели, 내가 как исполняется. 하나님 안에서 말씀으로 선포하는 것들. В Боге я стою, я провозглашаю Слово. 내가 기도하면서 선포하는 것들이 이루어지는 걸 봐야 되지 않겠습니까? Я молюсь, провозглашаю, вижу своими глазами, как это исполняется на моих глазах. 오늘 기도할 때는 그것을 선포하십시오, И 여러분. нужно сегодня, молясь, это провозглашать. 네, 하나님의 말씀이 이루어지는 것을 보기 원합니다. Хочу видеть, Господь, как исполняется Твое Слово перед моими глазами. 그거를 보여주시기 위해서 저와 여러분들 부르신 것이에요. И чтобы это показать, Он и призвал нас с 야, вами. 너네 구원 얻었으니까 내 자녀 됐으니까 끝이야. 이게 아닌 거예요. Он не говорит, ты стал моим чадом, я тебя спас, и все. 가나안의 축복까지 이 땅에서 하나님의 그런 복을 누리는 것까지 다 포함하는 거예요. Это все включает в себя наслаждение Хананом, благословением земли. 우리의 삶이 바뀌는 것이죠. То есть изменение нашей 이게 жизни. 어떻게 바뀌어요? Каким образом? 어떻게 하나님의 비전이 이루어져요? Как исполняется видение Божье? 그 원리를 가르쳐 주는 것이 바로 여호수아입니다. Принципы раскрывает нам именно книга Иисуса Навина. 이어서 읽겠습니다. 이어서. Давайте прочитаем дальше абзац. 그런데 출애굽기와 민수기를 Когда мы 보면 читаем Исход и числа, мы видим, что Иисус Навин был человеком, ближе других наблюдавшим образ Моисея, который страдал и мучился из-за израильского народа в пустыне. Уже давно Иисус Навин проходил воспитание преемника рядом с Моисеем, когда он думал о том, что теперь ему предстоит вести израильский народ, который противился даже такому великому герою, как Моисей, наверное, его
охватывал страх и ужас. 자, Бог 여기. посеял новое видение в сердце Иисуса Навина, который сильно колебался. 하나님께서는 마음이 심히 흔들리는 여호수아에게 새로운 비전을 주십니다. Бог посеял новое видение в сердце Иисуса Навина, который сильно колебался. 여러분 생각해 보십시오. 이 모세는 엄청 그 이스라엘 백성들이 다 존경했던 지도자였어요. 영적인 Вот 리더. представим, Моисей, всеми почитаемый великий лидер народа. 여호수아는 모세를 이수스 나빈. 돕는 자였어요. 돕는 자. Он был просто его помощником. 그렇죠. 근데 이제 모세가 하나님의 부르심을 받고 떠났어요. Но Моисей умер, потому что Бог призвал его. 그리고 이제 여호수아에게 그것을 주십니다. И теперь вся миссия лежит на Иисусе Навине. 마음 가운데 당연히 힘들고 어렵고 무거웠을 거예요. Конечно, Иисусу Навин тяжко, ему трудно. 그때 하나님께서 그 모세, 그 여호수아에게 주시는 방법은 무엇이냐면 Каким-то способом Бог начинает работать с Иисусом Навином, 말씀의 말씀. Словом. 여러분 우리들이 인생 가운데도 많은 그런 어려움들이 있을 것입니다. Я думаю, что в нашей жизни тоже было и есть много 우리 трудностей. 인생 가운데 수많은 문제들이 찾아오죠. И к нам приходит куча проблем. 찾아올 때마다 우리가 구할 것은 말씀입니다. 말씀. И всякий раз нам нужно искать что? Слово Божье. 말씀만이 우리의 삶을 변화시키고 Ибо только Слово Божье может изменить нашу жизнь. 말씀만이 우리가 흔들리지 않는 믿음을 갖도록 И 도와준다는 거예요. только Слово поможет нам иметь непоколебимую веру. 하나님께서 모세 그 여호수아에게 1장 3절로 4절 여기 써 있죠. У нас есть там 1 глава, стихи 3 и 4. 같이 읽어보겠습니다. Прочитаем. 이것이 그에게 주신 말씀이었어요. Это то слово, которое Бог дает Иисусу Навину. 함께 읽겠습니다. Прочитаем. 내가 «Всякое 모세에게 место, 말한 на 바와 которое 같이 ступят 너희 стопы 발바닥으로 ног 밟는 ваших, 모든 я 내가 даю вам, 너희에게 как я 주었으니 сказал Моисею, 광야와 레바논 от пустыни Ливана сего до реки Великой реки Фрата, всю землю Хитеев, и до великого моря к западу солнца будут пределы ваши». Аминь. 계속 읽어보세요. 제가 앞에 설명했던 부분들이 이야기가 되니까. И дальше прочитаем там несколько 같이 абзацев. 읽겠습니다. 하나님은 Бог дал им огромное 여호수아에게 видение. Через себя я дам землю. Это самая обширная территория всех, которые упоминаются об Израиле. Это обетование исполняется только при Давиде и Соломоне. Общее содержание книги – это завоевание земли Ханаана, далее ее распределение. При жизни Иисуса Навина это исполняется только частично. Когда Иисус состарился, вошло в лета преклонные, тогда Господь сказал ему: «Ты состарился, вошло в лета преклонные, а земли брать наследие остается еще очень много». Видение о завоевании земли не исполнилось полностью при его жизни. Они завоевали Ерихон, Гай, остальное было распределено 12 коленам в форме провозглашения видения. Иисус Навин заранее распределил землю, а реально завоевать землю должны были сами колена. «Вот я разделил вам по жребию оставшиеся народы сии, удел коленам вашим, все народы, которые я истребил, от Иордана до Великого моря на запад солнца». Бог посеял видение, после этого дал обетование Иисусу Навину, чтобы видение могло исполниться. «Никто не устоит перед тобою во все дни жизни твоей». Аминь. И как я был с Моисеем, так буду и с тобою. Не отступлю от тебя и не оставлю тебя. Аминь. Бог сказал. 예. 자, 부분적으로 이루어져. 부분적으로. Здесь сказано, было исполнено частично обетование. 그러나 뒤에 보면 말씀을 통해서 이루어지는 것을 보게 되죠. Но в слове описано, что это было исполнено 자, все равно. 이것이 저 여러분들 어떤 위로를 줍니까? 어떤 위로? Какое-то дает нам сегодня утешение. 우리가 이 땅에 살면서 간절히 바라보는 것이 안 이루어질 수도 있어요. Возможно, мы с вами о чем-то искренне просим, молимся, это при нашей жизни может и не 근데 исполниться. 그것이 이루어지지 않았다고 또 볼 수 없는 게 И мы можем не увидеть исполнение этого. 그 하나님의 뜻 가운데 있는 것은요 언젠간 이루어진다는 거예요. Но то, что в воле Божией, обязательно когда-то исполнится. 여러분의 자녀 세대에서 이루어질 수도 있고 Возможно, при наших детях 우리의 손자 세대에서도 이루어질 수 или 있고. при наших внуках и внучках. 자, 중요한 건 뭡니까? Что важно? 믿음으로 꿈꾸고 바라보라는 것이. Нужно просто верой молиться, мечтать. 그것조차 하지 않으면 Если мы даже этого не 아무것도 делаем, 이루어지지 않는 거예요. тогда вообще ничего не 그래서 произойдет. 우리는 여호수아 세대라는 것은요 말씀을 선포하고 기도하는 세대예요. Что такое поколение Иисуса Навина? Это те, которые провозглашают Слово Божье. 하나님이 나에게 주신 말씀. Мы провозглашаем Слово, которое Бог дал нам. 그것이 우리의 삶을 통해 이루어질 것을 내가 믿습니다. Я верю, что это Слово будет исполняться через мою жизнь. 그것이 우리의 기도가 되야 돼. Вот это должно быть нашей молитвой. 그래서 오늘 보면 1장 5절의 말씀 보면 Мы читали 1:5. 1장 5절에 약속의 말씀을 주셨죠. Он дал ему обетование. 3절 4절은 비전의 말씀이고 Стихи 3 и 4 это видение. 5절은 뭐예요? А 5 стих 그 비전을 이룰 수 있도록 약속의 말씀을 주시는 거예요. это обещание Бога, чтобы это видение могло исполниться.
1장 5절 다시 한번 읽어볼게요. Вот 5 стих прочитаем. 내 평생에 «Никто не 너를 устоит 능히 перед 대적할 тобою 자가 во все 없으니 дни 내가 жизни 모세와 твоей, 함께 있었던 것 и 같이 как я был 너와 с 함께 있을 Моисеем, 것이라. так буду и с 내가 너를 тобою. 떠나지 Не 아니하며 отступлю 버리지 от тебя и не оставлю тебя». 여러분 Аминь. 이것을 이 말씀을 붙드시기 바랍니다. Держитесь вот именно за это слово. 모세와 함께 있었던 것 같이 Как я был с 내가 Моисеем, 너와 함께 할 것이고 точно так же я буду с тобою. 내가 너를 떠나지 아니할 Я 것이다. никогда тебя не оставлю. 여러분 우리는 믿음의 첫 세대일 수도 있어요. 여러분. Возможно, мы первое поколение веры. 그리고 여러분의 자녀들은 믿음의 또 다른 세대일 수도 있어요. Или ваши дети – это другое поколение веры. 우리와 함께 했었던 그 하나님의 은혜들은요. Но все равно с нами пребывает Божья 우리 благодать. 자녀 시대, 손자 시대도 계속 이어져 나갈 것입니다. И вот эта благодать будет продолжаться в наших детях, в наших внуках. 여호수아가 바라봤던 것은 무엇이었냐면 На что взирал сам Иисус Навин? 모세와 함께 했었던 그 하나님의 은혜와 능력들이 На ту силу, которая была с Моисеем. 나에게도 함께 하신다는 약속의 말씀. Что эта сила будет пребывать и со мной вместе. 하나님은 그리스도는 어제나 오늘이라 영원토록 동일하시다고 말씀. Почему? Потому что Иисус Христос вчера, сегодня, вовеки тот же самый. 성경에 기록되어 있는 그 사건들은요. Все события, которые записаны в Библии, 그 그리스도의 기적들은 чудеса Христа, 성경에 나와 있는 많은 믿음의 이야기들은 все, что записано о вере в Библии, 오늘 현재를 살아가는 저와 여러분들에게도 동일하게 나타난다는 것이에요. исполняется с такой же силой у нас и сегодня. 믿기만 하면, Нужно просто верить. 기대만 한다면 Нужно просто ожидать 기도한다면 этого. Нужно просто молиться об этом. 이것이 바로 말씀을 이루어가는 세대라는 것이에요. Вот это поколение, которое исполняет Слово Божье. 진짜 우리는 그 도전이 있어요. 도전. Мы должны для себя просто иметь такой стимул. 내가 진짜 하나님의 말씀이 이루어지는 것을 내가 보기 원합니다. Я хочу видеть по-настоящему, как передо мной исполняется Слово Божье. 하나님은 동일하게 우리에게 약속하실 거예요. Если Бог обещает мне то же 내가 самое, 너와 함께 할 것이다. Он сказал и мне, я тебя никогда не оставлю. 6절 말씀에 보시면 Стих 6. 1장 6절. 1 глава, стих 6. 자, «Будь 이 тверд и 밑에요. мужествен, 강하고 ибо ты 담대하라. народу всему передашь во владение землю, которую я клялся отцам их дать им». Аминь. 그 사이에 보면 1장 5절과 6절 사이에 보면 Стихи 5 и 6. 여기 보스가자 써 있죠? 보스가자. У нас такого нету. 아니 여기 1장 6절하고 А вот здесь. 보스가자 읽어보세요. Вот после 1.5 у нас уроки есть абзац, прочитаем. «Бог сказал, я буду с тобою через сопровождение и поддержку, будь тверд и мужествен, утвердив его сердце». Бог не сказал Иисусу Навину, чтобы тот слепо был тверд и мужествен. Он увещевает быть таковым на основании отношений с Ним. «Я буду с тобою». Утвердив его колеблющееся сердце, напомнил видение, чтобы корректировать его направление. Аминь. 이것은 내가 너와 함께하겠다는 동행하겠다는 약속. «Я буду с тобой, я буду тебя сопровождать». 그리고 격려하는 거죠. 격려. И я хочу поддержать тебя вот 너를 этим. 담대하라. То есть тебе нужно быть твердым и 용기를 мужественным. 주는 거, 용기를 주는 거. Он дает ему смелость. 자, 그래서 여러분 잘 보세요. 3절과 4절은 비전의 말씀. 3-4 стих – это видение. 그리고 함께하겠다고 하는 약속의 말씀. В этом обещании «я буду с тобою». 그리고 용기와 힘을 주시는 거. Он дает ему смелость и мужество. 여호수아 세대가 되면 하나님의 말씀을 꿈꾸게 되고 Поколение Иисуса Навина мечтает о Слове Божьем. 하나님이 그 약속을 이루어 주시겠다고 우리에게 약속해 주시고 Бог обещает, я исполню слова 또 Слова. 우리와 함께 하시는 거죠. И Он пребывает с нами. 오늘 우리에게 성령의 능력으로 함께 하시죠. Он с нами сегодня силой Духа Святого. 그것은 왜 우리에게 성령의 능력으로 함께 하시느냐? Почему Он с нами силой Духа Святого? 하나님의 비전과 꿈들이 우리 삶을 통해 이루어지길 원하시기 때문에. Потому что Он тоже желает, чтобы через нас мечты и видения Божьи исполнялись. 그러면서 하나님은 새로운 길로 그를 인도하십니다. Но Бог ведет Иисуса Навина совсем другим, новым путем. 새로운 길. Новый путь. 그것이 1장 7절로 8절의 말씀이죠. Это 1 глава, стихи 7-8. 자, 여기 1장 6절 밑에 있는 말씀 읽어보세요. У нас есть этот абзац, после чтобы это 1.6, видение, прочитаем. чтобы Чтобы это видение не остыло или не угасло, Он показал ему новый путь. Только будь тверд и очень мужествен, и тщательно храни и исполняй весь закон, который завещал тебе Моисей, раб мой. Не уклоняйся от него ни направо, ни налево, дабы поступать благоразумно во всех предприятиях твоих. Да не отходит сия книга закона от уст твоих, но поучайся в ней день и ночь, дабы в точности исполнять все, что в ней написано. Тогда ты будешь успешен в путях твоих и будешь поступать благоразумно. Аминь. 여러분, 비전이 뭐였어요? В чем было видение? 내가 너에게
큰 땅을 주겠다. Я тебе дам большую землю. 모세와 함께 했던 것처럼 내가 너와 함께 하겠다. И как я был с Моисеем, точно так же я буду и с 그리고 тобою. 강하고 담대하라. Поэтому будь тверд и мужествен. 용기를 주셨죠. Он дает ему 자, смелость. 그러면서 그 비전을 실제 이룰 수 있는 방법에 대해 방법. Потом указывает реальный способ исполнения видения. 저와 여러분들도 뭔가 하나님에서 꿈꾸는 것이 있을 거예요. Я думаю, что мы с вами, каждый в Боге о чем-то, но мечтаем. 목사님 그거 어떻게 이룰 수 있나요? И мы спрашиваем, пастор, как исполнить это тогда? 하나님 어떻게 그거 이룰 수 있나요? Бог, как исполнить эту мечту? 그 해답이 바로 오늘 7절과 8절의 말씀입니다. Ответ дается нам в 7-8 стихе. 자, 이것을 어떻게 설명해 놨냐면 Как это пояснить? 밑에 이렇게 잘 설명해 놨어요. У нас там есть 자, абзацы, 같이 прочитаем. 한번 읽어보겠습니다. Прочитаем. 온 Он указывает ему неожиданный путь. 이즈미 자 7절 8절부터 먼저 읽었죠? Да. 말씀 읽었으니까 밑에 설명 한번 И 읽어보세요. дальше. Укрепив сердце Иисусу Навину, он напоминает новое видение. Его миссия отличается от миссии Моисея. Миссия Моисея – избавить народ из Египта и вести в пустыне. Миссия Иисуса Навина – это завоевание и правильное распределение Ханаана. Если жизнь Моисея – это избавление руководства, жизнь Иисуса Навина – завоевание и распределение. Миссия Иисуса Навина, завоевание и распределение, относится к военным действиям. Но Бог не учит Иисуса Навина военной стратегии или способам ведения войны. Он говорит главному военачальнику размышлять над Словом и исполнять его. Бог желает, чтобы Иисус Навин стал не командующим полевых учений, но духовным командующим. Бог требует от Иисуса Навина, лидера святого израильского народа, не техники ведения войны. Он требует, чтобы Иисус Навин стал примером веры для народа. Путь исполнения видения Божьего – это размышление над Торой и исполнение Торы. «Поучаясь мне день и ночь» – это то же самое, что в Псалме 1:2 «О законе его размышляет он день и ночь». Размышлять означает декламировать, то есть тихим голосом вслух читать. Размышление над Торой означает изучение, исследование Торы. Изучать и жить по Торе является движущей силой, которой Иисус Навин исполнит видение. Бог снабжает новым маслом, чтобы видение постоянно горело. Это закон через Моисея, то есть Слово Божье. Видение Божие должно гореть дровами под названием Слово Божье. Если исчезнет Слово Божье, видение погаснет. Видение питается и растет Словом Божьим. Израиль с Богом заключил завет. В ожидании самой великой войны Бог дает Иисусу Навину наставление, которое не касается войны. Это впечатляет. Победа в войне не зависит от военной силы и прекрасной тактики Иисуса Навина. Она зависит от того, насколько они будут слушаться Слова Божьего, потому что война принадлежит Богу. 여기까지다. 자, 이 의미를 깨달으셨습니까? Вы поняли, да, о чем речь здесь? 네. 사실 여호수아에게 주신 임무는 뭐예요? Какая была обязанность на Иисусе 어디 Навине? 가나안에 들어가서 Вы должны войти в Ханаан, 거기에 있는 가나안 족속들을 다 물리치고 и вы туда выгнать все племена. 12지파와 함께 땅을 차지하는 거예요. А потом, что 12 колен заняли всю эту землю. 그것이 비전이 이루어지는 것이에요. Вот это видение, оно исполнится. 하나님이 주신 뜻이 이루어지는 것이에요. Воля Божья будет исполняться. 그것이 어떻게 보면 하나님의 축복이에요. Это благословение Божье для вас. 그래서 어떻게 이루어야 돼요? А как оно будет исполняться? 어찌 보면 우리 인간적인 생각에는 Ну, мы как люди как думаем? 열심히 더 군사 훈련을 시키고 Нужно воспитать армию, солдат, 더 이렇게 싸움 훈련을 시키고 чтобы они хорошо воевали. 좋은 무기를 준비하고 Нам нужно хорошее оружие. 이렇게 생각할 수 있을 거예요. Возможно, мы так думаем. 근데 하나님의 방법은 어떤 것이었어요? Какой же был способ у Бога? 여호수아가 더 말씀에 집중하는 영적인 삶을 살기를 원하셨다는 거예요. Он желает, чтобы Иисус Навин больше жил духовной жизнью, концентрируясь на Слове Божьем. 그래서 하나님께서 여호수아에게 요구하셨던 것은 Поэтому что Он требует от Иисуса Навина? 싸움을 잘할 수 있는 능력이나 어떤 리더십이 아니라 Не какого-то лидерства военного начальника, 하나님의 말씀을 순종하는 것. но то лидерство, которое умеет слушаться, подчиняться Слову Божьему. 말씀이 능력이라는 것을 보여주기 원하셨다는 거예요. Он желает показать на нем, что Слово Божье – это и есть сила. 우리도 이 땅을 살면서 많은 것들이 이렇게 필요하죠. Мы с вами живем на земле, имеем много нужд. 많은 것들을 바라고 원하고 꿈꾸는 것도 있을 것이고. Многое мы желаем, о многом мечтаем, на много надеемся. 우린 노력도 해야 돼, 노력도. Нужно, конечно, нам тоже стараться. 시간을 들여야 되고. Нужно уделять этому 또 내가 время. 열심히 내가 가진 기술을 가지고 열심히 또 일도 해야 되고. Нужно развивать какое-то свое умение, там, мастерство. 그러나 우리가 가진 능력에는 한계가 있습니다. Но все равно мы с вами ограничены в своих способностях.
거기에는 말씀이라고 하는 에너지가 필요해요. Нам 연료. нужна об этом энергия, которая называется Слово Божье. 네, 여기 보면 그것을 잘 비유적으로 나타났죠. И вот здесь есть такое хорошее сравнение. 비전이 계속 타오르려면 Чтобы это видение постоянно горело, 그것을 유지할 수 있는 말씀의 연료가 필요하다는 거예요. нужны дрова, которые называются Слово Божье. 우리 인생 가운데도 많이 지치고 힘든 것들이 있을 거예요. Я думаю, что мы с вами в жизни тоже от много устали, 내가 уже 아무리 все. 노력해도 안 되거든요. Вот, то есть как бы я ни пытался, у меня все равно там ничего 많이 не получается. 힘들거든요. Я уже просто устал. 지쳤거든요. Я просто выбился из 근데 сил. 한번 생각해 보십시오. Но хотя бы раз 진짜 остановитесь 내 и 마음 가운데 날 подумайте, 뜨겁게 하는 말씀이 무엇인가? какое Слово Божье вообще зажигает мое сердце? Есть 난 ли оно 진짜 나는 вообще? 무엇 때문에 정말로 내가 뜨거워지는가? Ради чего, или из-за чего я становлюсь горячим? 그것이 하나님의 말씀이라는. Пусть это будет Слово Божье. 그래서 말씀이 우리의 삶 가운데 그런 힘을 주면 Слово Божье дает такую силу в нашу жизнь. 우리 인생 가운데 새로운 것들이 열린다는 И 거예요. вот тогда в нашей жизни начинают открываться новые горизонты, как мы говорим. 힘도 주시고 능력도 Оно 주시고 дает нам силу, оно дает нам способность, 지혜도 주시고 мудрость. 말씀이 우리의 마음을 계속 가리아치 뜨겁게 우리를 이끌어가는 거예요. То есть Слово способно делать наше сердце постоянно горячим, вести нас в этом огне. 사실 여호수아는 큰 두려움이 있었어요. На самом деле Иисус, наверное, был охвачен огромным страхом. 내가 이것을 감당할 수 있을까? Он был в ужасе, смогу ли я с этим 아, справиться? 모세와 같이 내가 뛰어난 영적인 리더십을 발휘할 수 있을까? Смогу ли я быть таким лидером, как Моисей? 하나님은 말씀하시죠. А Бог сказал ему, 말씀을 묵상하고 말씀과 함께 행하라. тебе нужно только одно, размышлять над Словом Божьим и двигаться по Слову. 그것이 그의 비전을 이루어가는 삶의 원동력이었다. Вот это будет твоя движущая сила, чтобы видение могло исполниться. 오늘 우리의 삶도 마찬가지입니다. То же самое у нас сегодня. 우리가 말씀이라고 하는 이런 것이 잘 기본이 잡히면요. Если мы имеем правильное основание, которое называется Слово Божье, 여러분 인생 가운데 새로운 길이 열릴 것입니다. тогда в жизни открываются у нас новые пути. 그 말씀을 붙잡으십시오. Когда мы держимся Слова Божьего, 그 말씀을 발견하십시오. когда мы для себя открываем 그리고 Слово 나 인생 Божье, 가운데 그 필요한 말씀 하나님께 구하십시오. просите то слово, которое нужно именно для вас. 하나님 내가 어떠한 말씀을 따라 살아가야 되겠습니까? Бог, по какому слову нужно мне жить, поступать? 하나님 나에게 말씀해 주십시오. Ты сам скажи мне. 내가 그 말씀을 따라 순종하겠습니다. Я буду жить в послушании этому 그리고 слову. 나 ин생의 모든 것들을 하나님께 맡기겠습니다. Я хочу все тебе доверить, Господь. 내가 하면 실패하지만 Когда делаю я терплю полное 하나님이 поражение. 역사하시면 А если ты будешь действовать, 거기에 하나님의 응답의 역사 나타나시면 там будет Божий ответ. 우리 인생의 많은 문제들이 해결될 것입니다. А раз так, тогда многие проблемы моей жизни будут решаться. 그러나 우리는 좀 마음이 급하죠. Но мы же слишком спешим всегда. 네, 이것도 해야 되고 저것도 해야 되고. Надо и это, и то, и пятое, и десятое сделать нам. 오늘 우리는 여호수아를 통해서 다시 한번 영적인 삶의 원리를 깨달을 필요가 있다는 것입니다. Нужно понимать для себя сегодня духовные принципы через Иисуса Навина. 우리의 진정한 그런 비전을 이루어가는 방법은요. Способ, чтобы по-настоящему видение исполнилось, 하나님의 말씀을 따라 즐거워하고 그 말씀을 묵상하고 это размышлять над Словом Божьим, это радоваться Слову 오늘 Божьему. 여호수아 1장 7절로 8절의 말씀처럼 Как мы читали сегодня Иисуса Навина 1:7-8. 그 율법을 뭐예요? 지켜 행하고 Здесь сказано, что мы должны размышлять и исполнять закон, 좌로나 우로나 치우치지 말고 не уклоняться ни направо, ни 우리에게 налево. 형통을 주신다. И тогда мы будем поступать благоразумно. 율법을 늘 묵상하고 Нужно размышлять постоянно над Словом 그 Божьим. 말씀을 기록한 대로 지켜서 행하라. Здесь сказано, чтобы точно исполнял все, что в нем записано. 여러분 말씀을 통해서 우리는 하나님의 비전이 이루어진 것을 봐야 됩니다. Мы можем через Слово Божье для себя найти видение Божье. 이제 기도해야 돼, 기도. А нужно молиться. 오늘 이 내용을 다 끝내야 되는데, 자, 기도도 중요하니까. Ну, нужно, конечно, еще молиться. Для нас важна молитва. 여러분 기도가 왜 중요한지 아십니까? Знаете, почему важна 우리가 молитва? 이 깨달음이죠, 깨달음. Когда мы понимаем, 근데 그것이 잠깐 머릿속에서 이렇게 사라질 때가 사라질 때. мы пока слушали, мы что-то поняли, а потом повернулись и уже 마음속에 забыли. 마음속에 조금 느끼다가 Когда слушали, какое-то было ощущение в сердце, 사라질 때가 있어요. и оно раз исчезло. 기도를 통해서 우리는 그것을 더 뜨겁게 만들어요. А когда мы молимся, это начинает нас гореть. 그래야 우리 삶에 진짜 변화가 나타나요. Вот тогда в жизни начинаются постоянно такие изменения по-настоящему. 30분 말씀드리면 30 минут, если была проповедь, 30분 기도해야 돼요. нужно 30 минут вообще молиться. 그래야 우리 삶에 진짜 능력이 나타납니다. Тогда будет в жизни проявляться истинная сила. 여러분 다 상황이 다르잖아요. Но просто у каждого своя ситуация. 뭐 나머지 내용은 다음 시간에 공부하면 되니까. В следующий раз разберем то, что осталось. 자, 집에서 또 읽으시고. Можете дома прочитать. 이 뒤에 부분은요 혼자 읽어도 다 알 수 있는 내용이에요. То, что дальше можете прочитать, вы там сполна все 우리 поймете. 기도하겠습니다. 기도. Давайте 자, будем молиться. 기도하는데 여러분 지난 시간처럼 5분, 10분 기도하고 20분, 30분 기도하고 자연스럽게 집에 가시면 돼요. Как в прошлый раз будем молиться 5, 10, 20, 30 минут. Потом можете расходиться по домам.
그래서 여러분들 마음 가운데 진짜 깊이 있게 기도. 하나님 만나셔 하나님. Но нужно молиться так глубоко, чтобы действительно здесь с Богом 나 인생 сейчас 가운데 встретиться. 나 인생 가운데 하나님의 비전을 주시옵소서. Бог дай Твое видение в мою жизнь. 그리고 내가 그것을 말씀을 통해 이루어진 것을 내가 보게 하여 주시옵소서. И сделать так, чтобы видел своими глазами, как то видение исполняется. 그것이 우리를 구원하신 이유예요. Это причина спасения для нас. 우리로 하여금 하나님 안에서 꿈꾸게 하시는 것. Чтобы мы мечтали в Боге. 새로운 시대, Мы новое 그러니까 поколение. 새로운 시간을 맞이한 것. У нас новое время. 그리고 새로운 미션을 주시는 У нас новая миссия. 새로운 사명을 주시는 У нас все новое. 그것을 우리는 발견해야 돼요. Но нужно для себя 하나님 это 나를 왜 открыть. 부르셨습니까? Зачем Ты меня призвал, 나의 Господь? 삶을 통해 이루시고자 하는 것이 무엇입니까? Что Ты желал через мою жизнь исполнить? 나에게 그렇게 꿈과 소망을 주십시오. Дай мне такую мечту и надежду. 여호수아가 같이 그 꿈을 주셨으니까 Ты дал мечту Иисусу 또 Навину. 그것을 이루어갈 수 있도록 나에게 그런 말씀을 주십시오. И дай мне тогда тоже такую мечту и слово, чтобы это исполнилось. 그리고 우리가 해야 될 것은 뭐예요? Что нужно делать нам? 내가 말씀을 따라 순종하겠습니다. Нам нужно только послушание за Словом Божьим. 말씀을 따라 살겠습니다. Я буду жить по Твоему Слову. 자, 우리 기도 음악은 한 30분 정도 틀어줄 거예요. На минут 30 будет у нас включаться молитвенная музыка, 그래서 기도하시고 поэтому молитесь. 은혜 가운데 또 이렇게 잘 또 돌아가시기 바랍니다. И потому что могли каждый вернуться домой благополучно Божьей благодати. 미니멈 10분 이상은 기도해야 돼요. Но нужно молиться минимум 10 минут. 자, 그리고 자연스럽게 기도 집에 가실 때도 계속 기도하는 마음을 가지고 기도. И когда будете возвращаться домой, тоже про себя молитесь 영 постоянно. 안에서 말씀. Непрестанно в духе вспоминай Слово. 우리 이 시간 주여 삼창하고 기도하겠습니다. Будем молиться, трижды призывав Господа.